Всем привет, я учусь в КПИ, сегодня очень много выслушали слышали про КПИ. Понимаете, наш немного отличается от других комментариев, особенно университетов. Довольно такая целостная экосистема из проектов, из активистов, из людей. Вот о чем хочу сказать именно конкретно про КПИ ТВ. Вот мы классический проект Саппорт. Вот, помогающий развиваться как бы, другим инициативам. Мы добрые до недавнего времени вообще, наверное, не производили какого-то собственного контента. Это были съемки, съемки каких-то других мероприятий. Мероприятия отбирались либо нами, либо просили в городе. И в основном это вот такая вот направленность. Я думаю, многие, ну, кто видел вообще когда-нибудь видео какие-то наши мероприятия, какие то А кто, а кто видел, кому понравилось? Лучше ну, лучшая статистика, чем я думаю. Uh, потому что много новых ребят постоянно происходит, вы знаете, вы знаете этот -э, синдром студенческого активиста, да, когда он приходит, uh, он очень хочет, но еще не умеет, а когда он уже умеет, uh, то он как бы, ну ребята, значит он, он выпускной завтра, да. Не, не очень, ну, люди вот так вот хотел сказать. этот экспонент, а тут же, да. Ладно. Uh, Активисты, которые перегорают на вот сегодня. Давай, листай по презентации сейчас быстренько-быстренько пробегусь. Может быть, действительно объединим там в конце шага. У нас есть вообще там какие-то темы, моменты. И а, вообще вот проекты, присутствующие именно видео, медийные, вот, не, не буду лазить в дебре, как а, предыдущие ораторы, глобальные, чтобы вот... А, у нас конкретно вот в Киеве, и тему назвал «Как построить видео за 0 времени вот такой вот... Кейс, как вот именно механика, как это все делаешь, как вот привлечь, где найти людей, как это все выпускать, чтобы потом э, звукачи сради университета не писали, что это все днище, прекратить это делать. А, давай дальше. А, конкретно, ну а, вот тут наша группа, да, подписана, 106 тысяч. Давай дальше. Вот, что мы, собственно, делаем? А, есть какие-то передачи свои, которые очень большая есть проблема. У нас нет, у нас очень мало толковых журналистов. Есть техники, есть монтажеры, операторы, так вот технически вот именно с репортерами, с людьми, которые могут рассказать, что происходит, большая проблема. Я вижу, что в монетарных вузах, вот в той же самой шея. проблема другая. Вот как раз нечего монтировать. Вот, не, некому монтировать, а есть, есть кому говорить. Вот, Uh, этот слайд посвящен каким-то нашим видеопроектам. Мы ездим по фестивалям, мы снимаем uh, научные направленности видео, какие-то по инновациям, в последнее время к каким-то uh, ну, более прогрессивным про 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 научным штукам, но и uh, в среднем по палате вот сохраняем э, такой баланс между развлекухой и между чем-то полезным. То есть, все понимают, да полезно это какие-то лекции, это какие-то вот, гражданские инициативы, мини-гражданские инициативы, это э, какие-то общие собрания, семинары э, с вот, обсуждением. У нас был яркий пример, еще никто не вспомнил такой дачный кейс как ближний КБ как и охрана. А КБ как бы жизнь да, говорил кто-то. А, вот, результатом прижей стало как то Это вообще доброволь, добровольческое формирование, это не ДНД, это не, не, не численная структура, это просто ребята, которые ходили, студенты в свое время, но то, что там э, и мы, и лайф, и радио, и все э, как бы за полезные для всех штуки хватаются. То есть мы э, не создаем конкретно такого ничего кардинально нового, но мы позволяем продвигаться проектам, которые... Э, делают что-то полезное, или просто людям, которые хотят делать что-то полезное. Мы снимаем видео, репортажи, стримы, какие-то концерты, ну не только полезные, но и интересные. То есть вторая часть тв это, естественно, развлекало. Это то, что все любят, да, смотреть на мисс факультетов, смотреть на КВМ все, кроме Биленко, смотреть на фестивали, интервью. Ну, вот это такая вторая, вторая часть студенческого тренинга. какое, в принципе, должно быть студенческое телевидение? Должно быть сбалансировано оно и на серьезные темы врываться, но там уже вот, ну, другая тема, сейчас про администрацию еще затрону. И э, давать что-то такое, вот, что радует глаз, что хочется репостить на этом мероприятие, какой-то классный концерт. Бюджет не нужен, э, э, есть такая точка зрения, я думаю, все, вы все ее знаете, когда у человека все есть, он приходит на, э, на все готовое, он э, редко делает гениальные вещи. То есть в основном какие-то хорошие, классные... там. Э, популярные статьи или видео на 100 тысяч просмотров делаются человеком, который вот, у него ничего не было, у него была идея, и вот он нашел это все, нашел, нашел, на напросил, выцеганил кого-то. Вот, бы э, история, это история вот такого выцыганивания. То есть мы там где-то, ну, оно все начиналось, я там был вообще один какой-то, еще не было какой-то. где-то одолжил камеру, бегал, снимал просто то, что меня как студента, как бы тогда еще студента интересовало находил людей, которые, по-моему, делают что-то интересное, бегал, бегал, и так вот постепенно постепенно образовал команду из таких же бегающих, увлекающихся всем, что в университете происходит и вообще в студенческом сообществе. Ребят. Бюджет не нужен, ведь оказалось бы ну, телевидение объективно, вообще вот, телевидение, если сравнивать. Медиа ну, в, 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 в сухом остатке есть там печатка, есть э, интернет, самый дешевый интернет, потом печатка, потом чуть дороже радио, чуть и совсем дороже телевидения. Потому что это как бы это оборудование, это эти все кабеля, это ломающаяся техника, это ну, помещение для съемок, свет для съемок, звук для съемок. Со звуком, кстати, до сих пор проблемы никак не решим. Вот, э, оно, оно все дорого, и поэтому... вот мы часто экспериментировали и думали э, сначала создавать э, что-то похожее на взрослое деревенье, когда в студии сидят люди, обсуждают то э, какое-то обсуждение проблем, потом поняли, что это не наш формат, потому что студенты идут вперед, э, как бы развивается, это интернет, надо давать людям блоги, надо коротко это все, какие-то видосы максимально краткие, максимально э, э, лаконичные и э, законченные там по смыслу. Вот как-то быть ближе к народу. Мы на этом взлетели, потому что сейчас я могу сказать, что мы уже там 4 года поидэвэй, мы вполне уже такой состоявшийся проект, в котором есть команда, в котором есть помещение, в есть уже какая-то материальная база, вот, и который работает постоянно. То есть это э, вторая да, проблема еще есть в студенческих проектов, когда приходят люди инициативные, что-то делают, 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 потом у тебя аттестация, сессия, или ты вообще четвертый курс пошел работать. Проект умер. А в Украине я вот когда считал специально, насчитал около 20 студенческих видеопроектов, которые умерли, но они были хорошими, но они вот умерли, да? А, там тоже где в, в Нау, да? Сколько у вас было телевидений? У вас был формат Нау, час Нау, вот сейчас уже третий, да? Там у нас есть такая э, информативность, как бы инициатива для информирования, а у нас есть кафедра журналистики. Да, все, да, даже. Да, да. да, да, да. Ну, туда, туда, же, туда же, конечно, это Вот. У, у, у нас сначала было яйцо, а потом курица, а у вас курица, а потом яйцо. У нас вот сначала как раз независимое телевидение объявилось, а вот в этом году появилось такое... Ну, уже, уже пропало, но было такое еще зависимое телевидение. Странные проекты, не, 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 не очень много о них вообще могу сказать, потому что я не понимаю половины. В общем, бюджет мне нужен хотя бы вот для того, чтобы... чтобы даже в своих э, активистах, которые будут к вам при приходить в вашу вот эту вот структуру, чтобы в них э, воспитывать вот, это вот, э, вот эту вот чуйку, как, как где что сделать и сделать это максимально незатратно, максимально вот как, как надо. Вот. Я считаю, что бюджет развращает студенческие проекты. Давайте дальше. Э, 68 человек. 68 человек, Карл. И сейчас в ТВХ, вот столько я сегодня в скрытой группе нас насчитал. И вот если это 4 года назад был, там, было нас двое, я и глава первого дела студсовета девочка Оля Трутень, то сейчас вот из этих 68 человек, я могу даже сверху сказать, что 30-40 даже плотно, хорошо работает, выдает какие-то материалы. Вот, э -э ну, другое дело уже, что над одним проектом может работать 5-6 человек, потому что это не статья, которую можно написать одному или вдвоем, а это и монтаж, а потом еще монтаж другой, второй потом еще оператор, и репортер. Понимаете, да, на каждом видео иногда работает э -э 5 человек, 10 человек, раньше. Вот, хейтеры. Э -э как я говорил сегодня, истории про выцеганивание, вот тоже. Как бы это история хейтерства. Мы росли, мы делали какой-то скачок. Только когда, Ну, наверное, не только когда самые большие скачки, это когда мы не воевали с комментаторами, а учитывали вот то, что они говорят, то есть прислушивались, следили наших хейтеров, воспитывали их немного, вот общались с ними. Они нам показывали действительно важные вещи. На самом деле, кей кейсов вот ну, сейчас уже есть более-менее, а тогда еще, там, 3-4 года назад, не было вообще на кого равняться. И, там, мы собирались, смотрели какие-то кампусы ТВ Гарварда или что-то такое, но половина там была какие-то далеких проблемы, мы не знали, как оно должно выглядеть, что это должно. Мы должны просто снимать, мы должны делать новости, или мы должны делать какие-то собственные авторские передачи постоянно. И вам просто все, все, хотите снимать, вы людей, чтобы снимали, отправляли. То есть тут очень такой гибкий можно целый форум посвятить, поэтому пропустим, наверное, дальше. Да, вот, собственно, иллюстрация. Mm -hmm. Со своей страницы сделал уже скрин. Вот висел вот админа компании. Идем дальше. Mm -hmm. Ну давайте сфотографируем, я вам расскажу, вот у меня в большинстве, э, э, большинство вопросов сегодня, э, с, с кем я общаюсь, именно вот такие практические. То есть понятно, это все. Статистические медиа должны быть там, объективными или субъективными, они должны быть всегда честными, там, всегда должны выслушивать студентов идти с ними на диалог, да. Но как построить само вот это студенческое медиа, то есть как, где взять вот этот механизм? То есть это люди, это, во-первых, люди, которые э, делают что-то безвозмездно, да. Ну, никто, я думаю, тут из оставшихся, ну, ладно, большинство из оставшихся делает то, что делает, да, просто за идею, да? ну, ручка, ага. Остальные, получается, твой еще вопрос, да? Ну, да. давай дальше. И, и вот этих людей, э, их э, вот этот костяк собрать, э, собрать очень трудно. Ну, э, когда вы, э, когда вы вовлекаете, вы, вы можете найти человека, который поможет вам с вашим проектом, на самом деле в каком-то другом проекте, или э, найти человека, с которым вы сможете сделать что-то общее, допустим там вы делаете видео, он э, знает законы, а третий человек готов э, это, это, все вести снимать, и снимать, вы придумаете передачу, защитить прав студентов. Вот. Или, э, или искать можно, как, вот, ну, как идея, что делать, что делать, если вы хотите в своем университете видеопроекты, вы стараетесь... Пять э, минут. О, как я еще нормально вкладываюсь. Э, вы стараетесь всегда искать какие-то э, смежные штуки. Потому что все-таки видео это сапог. Вы не сделаете, не сделаете телевидение студенческое, чисто вот на своих каких-то ну, на своем контенте. Вы должны смотреть, что у вас рядом, что у вас в университете, что у вас поблизости, где территориально находится, что в соседних университетах уже, исходя из этого, делать какой-то контент. Взаимодействовать. Да, фу, Вот, собственно, яркий пример вчерашний, вчерашний телекс. да, там есть сообщество it есть инициативный преподаватель, есть э, КБ и ТВ, есть музей, все вместе собрались, сделали конференцию. Дальше. А, учиться. Важный очень момент — это образование, особенно если, вот как в нашем случае, нет факультета журналистики, то есть мы не основаны ни, ни на каком э, учебном подразделении университета. Вот. Э, и проблема вот э, грамот, образования, она очень остро у нас всегда стояла, поэтому и, а решилась сама собой, потому что многие, кто, э, многие ребята, активисты, которые уходили с тобой по причине уже того, что заканчивали университет или просто продолжали какую-то свою карьеру, э, уходили в каналы, уходили куда-то дикторами, телеведущими, операторами. То есть э, за какой-то какой промежуток времени уже сформировалась база выпускников, которые уже могут приходить и чем-то делиться чему-то учить или подтягивать с этих каналов вот э э профессионалов которые будут приходить объяснять какие собственные маленькие мастер-классы делать вот очень э полезная штука постоянно обучаться вот, вот, просто никогда вот я здесь сейчас обращаюсь наверное к главам Чтут СМИ там ну локальных или зарождающихся, или которые только планируются, может быть кто-то из вас придумал уже что-то там через месяц собирается получать. Вот всегда делайте упор именно на своих активистов, чтобы они больше знали, потому что какие-то вещи, которые вы говорите очевидные, они не всегда правильно понимаются и не всегда человек делает, не всегда выкладывается на 100%. Вот это по работе, собственно, с ребятами, которые горят таким же делом, как вы. Вот самый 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 ключевой момент, то есть всегда пытаться прокачать именно людей, потому что потом люди прокачаются, станут классными и станут прокачивать новых людей и так победим дальше. Пробовать, экспериментировать, пытаться. Очень классная штука. Очень вот на да. очень мало времени. Ну все, не экспериментируйте, не пробуйте. Пример неудачного и удачного проекта. Пробовали разные-разные форматы. Давай дальше. Ровлик дальше. Дальше. Просто фоточка. А, вот, у нас в собственно, состояла, интересная заруба. А, наши отношения с администрацией вот плотно начали строиться примерно с лета, с начала осени, когда стало известно, что помимо уже три года существующего университетского студенческого телевидения, у нас, здравствуйте, оказывается, будет теперь университетское официальное телевидение с помощью вот, больших телеканалов, с, короче, с высветлением всех важных для таких как вечер поэзии Ивашенко, там, и с, там, Семь месяцев с какого-то события, ну короче, неинтересная студентам штука. Вот мы сначала э, думали, что это будет такая администрация ТВ, э, потом оказалось, что это вот такой проект, направленный, чтобы немного вот это вот информационное сообщество КПИ, которое свободное и независимое, чтобы немного его так приструнить и подконтролить. Себе, да, там шутку многие называли убийцей лайва, и э, ТВ, и радио, вот. Ну, боролы-боролы э, и побороли. В принципе, сейчас э, я могу сказать, что проект, навязанный с самого начала администрации, стал в итоге плюсом для всех. В первую очередь, э, там, для нашего же э, КП и ТВ, потому что часть... часть команды, которая пришла туда, ну, там, была такая история. Рассказали проект, сказали, э, набираем много людей, обучаем, Будем делать взрослое классное телевидение, лучшее в мире, просто вообще университет прокачаем. Вот, подошли не совсем к этому ответственно, но народ, который что-то хотел делать, как бы остался ну, обманутым, да. И вот этот вот народ перешел, короче, сейчас в команду КПТВ, сейчас такое объединенное и КПТВ, и вот и медиа, вот как они, так, слились, поглотились. Да, дальше. Извините, как не умею за старый дизайн. Мне это больше нравится телевизор. Самые, наверное, по-моему, я себе подобрал такие успешные именно видеоинициативы по Украине, которые есть. Ну вот из сегодня выступающих, что я сами про себя расскажут. Есть интересный, очень интересный кейс Франкода, это несколько объединенных монофрольковских университетов, которые вышли на самоокупаемость, то есть они прям ну, превратили это все в довольно такой Экологичный и полезный для всех бизнес. Ну, ТВ Николаевское телевидение посмотрите. Очень э, прикольно ребята иногда делают. Есть на что равняться. И он то плохо. Мне все так разное. Если кого-то забыл, извините. Но такие вот самые яркие-яркие проекты, которые у вложились. Если вы хотите составить какое-то мнение о э, студенческих вот именно ви ви видеомедиа, то видео Присмотритесь вот к этим проектам. У меня все. Вопросы? Спасибо.